Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из маленькой стеклянной баночки такую самоделку, которая в любом доме станет очень нужной вещью? Для начала в центре крышки нужно сделать отверстие, крышку снять. Банку изнутри хорошо протереть. В проделанное отверстие вставить хлопчатобумажную веревку. На конец веревки накрутить гайку. Банку заполнить лампадным маслом. Конец веревки пропитать маслом. Крышку на банку накрутить. Теперь понадобится сушилка для столовых приборов. На дно нужно поставить емкость. Также понадобятся галечные камни. Пустоты заполнить камнями. В центре поставить банку с лампадным маслом и обложить ее камнями. Камнями крышку замаскировать, оставив гайку с веревкой. При необходимости от веревки с гайкой камни отодвинуть. Пропитанную маслом веревку поджечь. Постепенно разгорится яркое пламя. Вот таким простейшим способом у меня получился домашний настольный камин, который рядом с собой все осветит. Кому эта хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.